Всем привет, девчонки, мальчишки! Всем поцелуйчики, обнимашечки от Леночки Молдавановички. Леночки настроение отличненькое. Хотя на улице хмуро, пасмурно. Главное, чтобы в душе было тепло, уютно и хорошо. Всем хорошего и доброго воскресенья. У нас сегодня воскресенье. Пусть у всех будет хорошее воскресенье с позитивом, с добром, с улыбками, с позитивчиком. Как вы уже поняли, Леночка сегодня делает рождественский камин. Настроение классное. Ну, у меня всегда хорошее настроение, вы уже знаете. Я так давно ждала сегодняшнего дня, чтобы сделать каминчик. Я уже хотела с ноября начинать делать камин. Еле-еле ждала, чтобы началась зима. Вообще не терпится увидеть, как он у меня получится. Надеюсь, получится прям такой, как я себе представляю. Ну, классно. Должно быть очень-очень классненько. Ну что, начнем. Я, наверное, выгляжу как сумасшедшая. Как говорится, не важно, какой диагноз писать, психиатр, так главное чувствовать себя счастливой. Я счастлива. И того же всем вам желаю. Ну что, ребятушки, начнем собирать наш каминчик. Вот смотрите, у меня таких 5 коробок. Я уже по 2 склеила между собой, видите? А эту беленькую мы сейчас приклеим сюда наверх. Вот так вот сейчас приклеим посерединке. Амори, покажи, как это будет выглядеть. Типа так. Вот такой будет каминчик у нас. Ну смотрите, как это выглядит. Уже похоже на каминчик. Так как мы не нашли бумагу в кирпич для нашего камина, мы купили вот такую коричневую, тоже самоклеющая. И будем вырезать сейчас с нее такие квадратики, кирпичики. Между ними будем проходить вот такой вот бумагой. Это тоже клеющая такая бумага. И будем делать сами кирпичи. Но вначале возьмем весь наш камин, обклеим белой бумагой. Ну что, вперед. Ребятушки, смотрите. Я обклеила только переднюю сторону, потому что там были швы от коробки. И они были бы видны, думаю. Поэтому я обклеила только переднюю сторону. А все там снутри, сверху. Ничего там не будет видно. Там буду идти сразу уже как бы кирпичами, пленкой коричневой. Ну что, а теперь начнем резать квадратики в виде кирпичей. Ребятки, смотрите, я вырезаю бумагу. Что удобно на этих самоклеющих бумагах, что здесь все, смотрите, как расчерчено. И очень удобно резать. Вот, я буду делать такие вот кирпичики. Вот видите, я поставила знаки, сейчас только беру и вырезаю. Я думаю, такой размер кирпичиков будет в самый раз. Ребятушки, смотрите, как примерно будет выглядеть. Вообще, мне нравится. Я думаю, будет прям реально похоже на настоящий камин. У меня этот биодезив, видите, такой не белый, а такой серенький. Как раз так, знаете, похоже на цемент, да, море между кирпичами. Ребятки, смотрите, как мы с Амори вверху нахимичили. Ты-дын, ребятки, смотрите, какой классный у нас получился камин. Амори, а те линейки доверху не будем делать? Не, все равно я там буду украшать. Смотрите, с этой стороны, сбоку. Все прям как настоящий. Сверху я просто вот этой же пленкой сделаю, знаете, как столешницу сверху, так что здесь сверху у меня кубиков не будет. Смотрите, как классно. Все идеальненько, прям как настоящий каминчик с елочкой, с игрушечками. Будет здорово! Ребятки, смотрите, я добавила там фольгу. Буду делать огонь. И когда огонь будет гореть, будет отражаться прикольненько. Ребятки, смотрите, как я уже красиво начала украшать камин. Здесь у меня сверху дождик и та веточка с рябинкой и шишками. Прикольно уже смотрится. Рядом с елочкой будет вообще шикарно. Ребятушки, смотрите. Ух ты! Леночка уже повесила носочки. Украсила, видите, бантиками. Поставила там снежинки, бусики. Классно уже смотрится, да? Сейчас еще огонь Леночка сделает. Будем греться, море, да? Да. У камина сегодня. Ребятки, смотрите, как Леночка делает огонь. Вот мои дрова склеены. Вот так вот выглядит. А что, прикольно. Похоже на костер. Я решила снять эту фольгу, потому что она меня что-то раздражает. Когда проходишь, она начинает
шелестеть. Нет, мне не нравится. И я быстро сбегала в магазин и купила вот такой подарочный пакет. Тоже такого блестящего цвета. Я его разложила, и он мне как раз отлично подходит по размеру. Смотрите, Леночка купила вот такие вот огоньки красного цвета. Это будет прям как настоящий костер. Здорово? Здорово. Ребятушки, вот как выглядит. Так уже намного лучше. Мне так уже больше нравится. Сейчас я распределю хорошо огонечки. Будет прям все по-настоящему. Итак, с огоньками выглядит так, но огонь это будет последний штрих камина. Так что дождитесь и увидите, как у меня в камине горит настоящий огонь. Смотрите, Леночка тут приклеила посерединке камина бантик. Еще добавила такие же бусы, как тут наверху. И у меня были 3 маленькие игрушечки, как раз отличненько тут смотрятся. Так что вот как у меня уже выглядит мой каминчик. Прикольно? Здорово! Теперь осталось наверху уже украсить. Ну что, украшаем с Леночкой дальше? On bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Что, ребятки, вот он мой камин. Самый настоящий рождественский камин. Я такая довольная. У меня столько эмоций, я вам просто не могу передать. Смотрите, как классно у меня горит огонь. Вообще атмосфера такая предновогодняя. Скоро Новый год. Ну как вам мой камин? Классно, да? Я вообще очень довольна. Прям все так идеально смотрится. Прям мой камин, прямо тот самый камин, который я хотела. Да. Ну что, девчонки, мальчишки, всем поцелуйчики, обнимашечки, всем пока-пока, хорошего всем вечера, до скорых встреч и до скорого видео. Уже будем украшать елочку, но это будет в другом видео. Всем пока! Пока-пока! Jingle all the way.